Этикет. Ну что, этикет? Это то же самое. Самолет, а из чего самолет состоит, хрен его знает, да? Из чего он состоит? Правило, окей. Принес стол. Качественное выполнение. Не стол, а стол. Качество выполнения веща. Не факт. Если он начинашка и он просто знает этикет, то ему уже будет большой плюс. Вот тоже говорит. Ну нельзя учить никого. Да. Во время вечеринки. Да. Сменная одежда. Давайте мы теперь это все структурируем, чтобы вам в голове это все уложилось, и чтобы вы это понимали. Первое. Уважение. Да? Когда вы уважаете человека, с кем вы танцуете, вам легко становится танцевать. Не факт, что это будет всегда, да? Не факт, что вы такие стали пару, я тебя уважаю, да? Да нифига. Все приходит во время танца. Кому-то нужно 2 трека, кому-то 3 трека, кому нужно 10 секунд, да? У кого-то авторитет там давит, у кого-то нет авторитета. По-разному получается. Но когда вы относитесь к человеку просто с уважением, то есть уважение в чем проявляется? Партнер. Заботу людей. Внимание, да? Еще. Двигать не больше, да? Партнеры, давайте, напрягайте мозги. Аккуратное сведение, чтобы не было просто резкого чего. Вот, окей, теперь смотрите, очень важно, когда вы начинаете танцевать, даже если вас неимоверно рубит, если тем более вы не знаете, что за партнерша, или даже знаете, играть что-то активное, да? В первую очередь не делайте вот так. Вот партнерша сидит, там главное не строить. Он говорит, куда же ты думаешь? И все, и поплясали, да? Партнерша, это первая моя реакция, я смотрю на партнершу, она начинает мне явно не о партнере мысли, потому что партнер не создает. То есть эмоцию вначале дает партнер, потому что он забрасывает ключевую и показывает, как надо танцевать, он ее приглашает, да? Если активный танец, если вы понимаете, вам хочется поговорить, вышли активно что-то начали делать, вам стали пару, начинаете активно танцевать. Но если вы понимаете, что партнер к этому не располагает, просто аккуратно ее увидите на слово. Не танцуйте ее вы здесь, да, пригласили прямо около партнера, да? Да? Вот без вот этого. Увидели? И обязательно перед этим. Да, укрепни, да. Да, не Еще. просто так. Да. Есть такой момент, если вы идете партнерша, смотрите ей в глаза, она такая, то не подходите к ней. Она готова сквозь пол провалиться, если она не хочет танцевать, вы ее не заставите. Не всегда это связано с вами, типа там он плохо танцует, там еще что-то. Бывает просто ей неохота. Может у нее вот, ну там живот болит, я не знаю, там колено она хочет курить, бухнуть она хочет, партнера другого ждет, либо бухнуть и партнера другого ждет. Но разные ситуации бывают. Либо она устала, либо она сушится, либо она греется. Вот. Не всегда это связано с вами. Вот. Не хочет танцевать, не надо, пригласите другую партнершу, но не рядом. Хорошо? Если вы рядом приглашаете партнершу, вы оказываете неуважение. Типа, а вы с кем? Ну нет, типа, ходите с ним танцевать. Это не захотел, давай. Можно я добавлю? Вот очень часто бывает так, что сидят девчонки, и парень подошел там к одной пригласил, она типа, ну нет, он так, ну давай ты тогда. Типа вот так. Парни, не делайте так никогда. Понятно? То есть вы должны четко понимать, что я хочу пригласить вот эту партнершу, она вам отказала. Не надо здесь как бы истерик закатывать, просто ушли в другое место, пригласили, потом... Парни, вы не должны обижаться на то, что вам отказывают. Вы должны каждый через это пройти много-много раз, когда вы станете крутыми. Поняли, да? Хотите круто танцевать? Ни в коем случае нельзя обижаться, если вам партнерша отказала, запомните, потому что это стимулирует вас к росту. Понятно? Дальше. Очень важен запах, да? Девушки, у вас с этим проблем, слава богу, меньше, да? Но бывает, да, но бывает. Если вы пришли на вечеринку, всегда ревсон, да? Парфюм, чистая одежда. Девочка должна быть как цветочек всегда. Если вы бухаете, то окей, бухаете, но в меру. Если вы, например, как я разграничиваю, если я бухаю, то я все, иду бухать куда-то в номер и уже не танцую. Либо я бухнул, отошел, пошел танцевать. Но я набуханным никогда на танцпол не выхожу. Это
Если, конечно, оба бухнули только дуэт танцуете, то окей. Вот. Но если вы пришли на вечеринку вот такой, сейчас я всех оттанцую, либо наоборот танцуйте меня, то будет беспонтово. Вы о себе не очень хорошее мнение сложите, и потом очень тяжело в тусовке избавиться от какого-то дела. Потому что девочки и мальчики перетирают между собой так какие-то темы. Там партнерша меня ломает, такая-то там плохая, хорошая. И также партнерша перетирает партнера. Напьется, начинает сама вести. Да. Вот. Если вы понимаете, что партнерша не ведется, да, на какие-то элементы, начинайте танец всегда с простых элементов. Какого бы уровня партнерша не была, может она еще от энергии другого партнера не избавилась, да? Бывает. Да. Просто запах, просто эта тема реально очень серьезная, и она вот часто очень крутит танец. Бывает, ты танцуешь с крутым партнером или партнершей, да, ну прям крутой танец, крутая музыка, но запах невозможно. Поэтому постарайтесь не просто резкий парфюм. Бывает резкий парфюм, да, бывает такое. Личное неприятие этого парфюма. Бывает личное неприятие запаха тела этого человека, тоже такое возможно. Поэтому постарайтесь максимально следить за гигиеной не только тела, да, а парни, дезодорант это ваш лучший друг, запомните это раз и навсегда. Ну просто многие этим не пользуются, я знаю, они говорят, я же должен пахнуть мужиком. Ну как бы окей. Да, можно еще на Саиде запихнуть тебя в подмышку. Помните, я вам говорила недавно? Это жесть. Вот. А еще если там мокрое, все. Хотите, чтобы партнерша с вами пошла в номер, ее подмышка так подержать, на плечо и унес. Потому что она долго не проживет, отключена часть здесь. Еще второй момент — запах изо рта. Потому что мы танцуем вот здесь, близко, и прям это первое, что бросается в мозг. Часто бывает, что во время вечеринки мы долго танцуем, мы хотим кушать, например, просто запах получается из-за того, что мы голодные, да? Проследите за тем, да, что-нибудь перехватить, какую-нибудь конфетку или что-нибудь, но просто... И еще я советую всегда ребятам и девчонкам иметь такую подружку, или друга, да? Ну, а у парней лучше подружку тоже такую девчонку, которая прям вот своя, да, то есть ты тестировщик, как? Понюхай, тут все нормально, да? Она говорит, окей, все классно, и можешь идти, вот. Но на самом деле у нас так. Потому что никогда не можешь знать, как вот ты со стороны, да? Лучше иметь такого человека. Если вы пользуетесь... На вечеринке специально посадить. Да. Если вы хотите... Да, дресс-код. Ну-ка, доходи, да? И сидит, собирает. Еще один момент, но просто это у меня тоже боль часто бывает. Ребят, вы часто потеете во время танца, да? Большинство начинающих, наверное, ребят, просто обзаведитесь полотенчиком. Вот вы видели, да, у Андрея часто, скажи, нет, имеется в виду, что у некоторых есть проблема потеть лицо. Ну, прям вот течет. И течет обычно сверху вниз, да, вода падает, а внизу партнерша. А у партнерши косметика. Ну и вообще И это все вот так вот стекает. Парни, никогда не лезьте своим лицом в лицо партнерши, пожалуйста. Не надо этого делать. Прям многие часто начинают танцевать, особенно если партнерша не высокая. Вот зачем? Благо прошла мода танцевания кизомба вот такая. Ну ладно, здесь хотя бы контакт волосистой части лица. Вот. Но когда просто потное лицо тебе в твой макияж суется и как бы еще наступит выдавливает, парни, никогда так не делайте. Вы танцуете, если вы хотите залезть в клуб партнерши, сделайте это за пределы вечеринки. То есть на вечеринке, я считаю, не очень хорошо, если партнерша, примерно моего роста, например, вот, да, я чуть убавился, вот, и Юля прибавилась. Если я лезу в ухо, начинается дыхание там какое-то. Блин, хочется вам чего-то. Все там, go in my room, я не знаю, куда-то уходите с танцпола. Но почему это нельзя делать? Например, здесь люди более-менее танцующие, да, там с других направлений. А когда вы в школе занимаетесь, приходит начинашка такой на вечеринку первый раз. Особенно такие, если они моторы, они увидели, делают сразу. Видит партнер, там кто-то там где-то что-то трогает и лупает. И он думает, а чем мне не хуже, ё-моё? И начинает то же самое делать. Естественно, девочки начинают на него жаловаться и так далее. Лучше не делать.
То есть танец, он должен быть танцем. Если вам чего-то хочется, надо это делать за пределами танцпола. Вот. Или чтобы никто не видел, это было незачем. Вот, потому что все мы люди. Дальше, по поводу одежды. Мужчины. Вы замечаете, как одеваются преподаватели? Разных направлений, без разницы. Например, Ника, я, мы любим длинные футболки, ну, стайл такой. Девочки туники одевают в основном. Замечаете то, что люди как-то стилизованно одеваются? Да? Нравится девочкам, как мы одеваемся? Девочки, к вам вопрос. Да. Нравится или нет? Да. Вот. Когда партнеры, вы одеваете просто футболку, там просто штаны, просто кеды, ну, без стиля, если вы танцуете, это чуть-чуть другое. Всегда мы друг друга встречаем по одежке. Если одежка нас не устраивает, там задрыбанная футболка, там растянутая, трехгодичная, либо вы с ней еще поработали трое суток, а потом 50 пришли. футболок одного цвета. Да, 50 футболок одного цвета. Постарайтесь одеваться стильно, да? То есть спокойно сейчас продаются в магазинах длинные футболки. Вот, можно купить. А чтобы вам было проще, я понимаю, у большинства мужчин с этим вообще проблемы, да, со стилем. Найдите себе опять же подружку и сходите с ней, «Одень меня». помоги мне одеться. Да. Это работает обычно на начальном уровне, потом вы уже сами сориентируетесь, будете приобретать. То есть девушка и мужчина, мы все равно визуалы. Мы сначала встречаем по одежке, а потом уже там внутренне через танец начинаем общаться, там хорошо потарашились, а потом, а как тебя зовут, да? Вот, обычно вот так при зомби происходит. Просто хорошо одеваться, стильно. У девочек там туники бывают, леггинсы какие-то. По поводу девочек, все мы разные, да, все мы, вы разные. Вот. То есть кто-то высокая, кто-то низкая, кто-то такая, кто-то такая, кто-то такая. У каждой девушки есть свои плюсы, да? У кого-то длинные ноги, длинные пальцы, да? То есть у вас тогда стайл по рукам, в кистях очень будет крутой. Руки. Да. Ну, ноги и руки. Да. Ноги длинные, значит шортики, да, например. Вот. Партнеры, если у вас там жопень нормальная есть, у меня ее нету, к сожалению. Вот. Если вы оденете штаны такие чуть-чуть облегающие, то вам, блин, вы будете делать, партнерша такая посмотрит, блин, вообще жопа какая, надо его пригласить. Вот, да? Бицепс у вас вот такой, оденьте футболку в обтяжку, да? Партнерша будет от вас кайфовать, видеть вашу фигуру, и также девочки этим пользуются. Хорошо? То есть подчеркивайте свои сильные стороны, и тогда слабые стороны, они не будут казаться слабыми. Договорились? Понятно? Можно вопрос? А вот этично ли, например, на вечеринку одевать шорты? Или шорты? Я вообще против шортов. Партнеры, извините меня, я не знаю, в каких направлениях, ну в сальсе там, где вот совсем вот движняк, то окей. Кизомби это не очень хорошо, потому что, например, здесь мы на открытой площадке, и ноги особо не потеют. Вот. Кизомбу обычно танцуют в залах, и обычно эти залы не очень вентилируются хорошо. И представьте, у меня волосатая нога, да? У партнерши бритенькая, и я начинаю ее просто потом тарашить ногу. Вот. И у партнерши от этого хороших эмоций не возникнет, поверьте мне. Поэтому я стараюсь, когда я танцую, у меня всего вот недавно первое видео появилось, где я в шортах танцую. За 4 с чем-то года первое видео в шортах. Остальное все. Да, нас видит, я с ней просто танцевал. Вот. Одевайте штаны, мужчины. Вот, пожалуйста, в шортах не очень хорошо танцевать. Еще хреновее, если какая-нибудь там пул-пати, да, и если вы танцуете около бассейна, а не в бассейне, то, блин, оденьте что-нибудь. То же самое, девочка танцует, в чем мать родила там, ну, чуть-чуть, да? Не надо. То есть это лишнее. Танец должен быть танцем. Хочется вам чего-то, да, на ухощение, экспериментируйте там зал, где-то танцпол, тогда вот будет хорошо. Да? хотел спросить, а короткую майку так, чтобы плечо видно? Плечо окей, если у тебя вот здесь нормально не потеет, но в основном партнеру вот здесь нормально потеет. Вот. Но девочкам не очень приятно за голое тело партнера трогать, особенно если он вспотел. Когда у нас позиция руки меняется, то партнерша, вы здесь видите, немного в подмышку залазит. Если здесь будет голое тело, то она такая... Потом такая... Вообще будет. Ну и часто тоже, если вы чувствуете, что вы прям
там взмокли, а уже нет возможности час переодеться, но не танцуйте вы на близкой позиции, да, не заходите сюда. Можно спокойно танцевать, продолжать на рамочке. Вопрос в студию. Кто выбирает позицию в танце? Партнер или партнерша? Оба. Партнер. Партнерша выбирает. Поверьте ей. Я начинаю танцевать, и я начинаю, партнер как бы предлагает, да? Я начинаю танцевать вот так вот. И такой, не пойти ли мне близкую позицию? Она такая, а пойти, да? А пойти. Другой вариант такая, пам, а не пойти ли мне близкую позицию? И такая партнерша хренак и не пускает. Я говорю, окей, нету близкой позиции, такой, пам, глазки построим, да? Улыбаюсь. А потом так если я понимаю, что возникает напряженка, да, если я ее придерживаю, я прям чувствую давление в руку, я чаще всего партнеры просто приотпускаю эту руку. Вот я веду, и я чувствую, что она не хочет в близкую позицию. Я просто отпускаю, и куда вот партнерша встает, туда я руку кладу. И выдерживаю вот это расстояние. Это самое оптимальное расстояние. Причем у каждой партнерши немного будет по-разному. Ну или к школе будет привязан. Кто-то любит танцевать на расстоянии, кто-то близко, кто-то что-то между. Понятно? Смотря с кем. Да, или еще смотря с кем, это дело выбора. Хотите, окей. Если не хотите, то не окей. Бывает, и партнерши также пристают. Вот, честно говоря, у меня есть ученица одна, она любит, тарашиться, там, дусерить. А у нас, например, занятие по урбанкизу. Я такой ее в рамку, она сразу и сдулась. Я ее опять через несколько шагов и сдулась. То есть через это можно манипулировать чуть-чуть. То есть если вы понимаете, играет там что-то между мясом и между, можно просто там что-то поделать. Партнерши, будьте хитрые. Да? В рамочку встали сначала, а потом потихонечку начинаете расслабляться. Пам! Блин, чего она не держит рамку? Блин, что, надо подумать. Да, он думает, блин, она же хочет близкую позицию. Опа, обняли, и все. И окей, все будет. Договорились? Дальше, мне очень важна тема, ее очень мало кто затрагивает, осознание на танцполе. Бывает 3 осознания. Осознание себя, осознание с человеком, с которым вы танцуете, и осознание танцпола. Когда у вас с 3 пунктами все окей, вы практически всегда будете в плюсе на вечеринку. В эмоциональном плане, в танцевальном, в общительном и так далее. То есть осознание себя. То есть вы понимаете, что вы хорошо выглядите, вы пришли на вечеринку танцевать, а не типа я вот сейчас приду и со мной буду танцевать, да? Целуйте, да? Целуйте, да? Если вы хотите танцевать, приходите и танцуйте. Мужики, хотите танцевать, приглашайте разных девчонок. Я понимаю, что некоторые девчонки там тяжелее, да, как-то не так ведутся, потому что разные школы, разные ведения, разная методика преподавания. Но когда вы пробуете, у вас багаж каждый раз прибавляется. То есть партнер хорошего уровня, он умеет с каждой партнершей танцевать. Вот, если она просто передвигается, все, с ней можно уже как-то коммуницировать. Пусть она там криво шагает, пусть она там заваливается. Вы ей дайте эту возможность, и через время эта партнерша раскрывается. То есть расскажу вот случай вот прямо на фестивале. Девочка с Хаслана пришла на мастер-класс, там побыла, там тра-та-та, пригласила меня на танец. Мы спокойно танцуем, да, ее там носят туда-сюда, носят, но я понимаю, что она не знает просто, не знает. Но я ей улыбаюсь, вместе с ней передвигаюсь, и вот чудо, через пару треков она со мной начинает так же ходить. То есть я через свое тело убеждаю ее, как нужно делать. А не типа ты неправильно делаешь, да ты вообще там лошара, тут я с тобой буду танцевать. Это в обе стороны должно работать, да? Вот. Осознание партнерши, это входит сюда уважение и зачем вы пришли на вечеринку. Если вы хотите пообщаться, окей, вы можете общаться на вечеринке, да? Если вы хотите танцевать, окей, приглашайте партнершу, танцуйте. Если вы хотите курить кальян, курите кальян. То есть должно быть право выбора. Если вы устали сидеть, вот меня девочки вчера приглашали, а я сижу мокрый, реально. Вот я сейчас, если буду танцевать, то у меня поясница вспотеет еще сильнее, и потом завтра я не разогнусь. Я говорю, можно я попозже с вами потанцую, я сейчас не могу. И окей, через некоторое время я нахожу эту партнершу и начинаю с ней танцевать. Если вы отказываете друг другу, вы не должны объяснять, почему вы отказали, как вы отказали и так далее.
Отказались, значит, была на то причина, но не хочется человеку в этот момент, все, идете там, ищете побольше. Я согласна. Вот, согласна. Вот. Наверное, есть еще один момент про приглашение, да, как приглашают, вот это все, тема больная для девчонок, да, скорее всего. Да не хватает праздников. Да, не Допустим, хватает. они с какими-то известными своими знакомыми давно. У меня на эту тему есть отдельный семинар, ну, он больше часа, то есть как сделать так, чтобы с тобой танцевали. Вот, ну, первое, что я могу сказать, просто вам нужно находиться в таком благостном состоянии. То есть удерживаться на такой, ну, высокой энергетической ноте. Как это делать? Различные способы есть. Либо вы можете просто кайфовать от музыки, можете стоять, ну, главное, не прячьтесь на танцполе от партнеров. То есть если вы ушли куда-то в тень, сели, вас не видно, вы такие в унынии, вас вряд ли вообще кто-то захочет пригласить. Да? То есть если вы на позитиве, вы там просто наслаждаетесь жизнью, то с вами захотят танцевать, автоматически это происходит. Вот. Насчет того, как можно приглашать партнеров или нет, ну тут как бы двояко. Парни не обижаются, что их приглашают? На самом деле, Ни капли. Тема такая, девчонки, смотрите, вообще, конечно, партнеры не очень любят, когда их приглашают. Вы в них убиваете. Кто сказал? Не знаю, мне без разницы. Девушки, приглашайте меня. Но потом пойдете чуть позже. Для начала, но если вы начинаете танцевать, да, я всегда говорю так, то есть, ну, как в университете, первые там полгода вы работаете на зачетку, а все остальное время зачетка на вас, да, то есть, в принципе, можно приглашать, но приглашайте не нагло, то есть не вот так вот взяли, пойдем или... Девочки? Девочки могут приглашать, но вы должны как бы внутренне себе позволить это сделать. По-женски, короче. Да, Без не вот хватать. этого. Давай, братан. Да, то есть можно так подойти и сказать, слушай, такая музыка классно играет, хочется танцевать. Сразу Он говорит, да, точно, и бежит другой партнер. Ты хочешь кушать, да? Вот, смотрите, третий пункт – это осознание танцпола. Партнеры и партнерши, наблюдайте за танцполом. Когда вы сидите, отдыхаете, танцпол создает настроение. Если весь танцпол, а вы, то вам не будет круто однозначно. Вот реально. Есть такой видос в интернете. 10 подставных лиц в лифте. В лифте один выход всего. То есть зашли и вышли. Они стоят лицом к выходу лифта. Заходит человек, и они начинают трешевать над ним. Они резко поворачиваются все в обратную сторону. Это такой межуются и тоже поворачиваются. То есть зарабатывает стартный принцип. То есть если вы в общности находитесь, и вы понимаете, все люди медленно двигаются, вы также медленно подстраиваетесь, двигаетесь, да? Есть такой пульс танцпола называется, да? Когда все вот... Волна. Если вы волну эту подхватываете, вы еще энергетически питаетесь от шеи, от тусовки, а не только вот от человека, который рядом находится. Вот, это еще круче. То есть бывают партнеры и партнерши, которые истощают. Ну, тяжело танцевать. Потанцевал и прям хочется выпить сразу. Вот, или покурить, да? Или посидеть о жизни подумать. И чтобы такого меньше происходило, танцуйте под настроением танцпола в основном. Вот, тогда вам будет легче воспринимать информацию, вам будет легче понимать. Хорошо? К сожалению, у нас время закончилось на сегодня. А вот Всем... можно большой вопрос? Вот по поводу, какие вот можно способы расслабления, допустим, девушка пришла, она немного... А? Хорошо. Всем интересно. Просто я могу об этом разговаривать минимум час. Много времени займет за два слова я не смогу сказать объяснить. Самое важное... Главный лайфхак. Быть в хорошем настроении. Просто радоваться. И Б, это было А, и Б, это Замедление. Смотрите, и Б, нужно приходить с настроением то, что вы танцуете, то, что вы хотите танцевать. Если вы приходите с настроением типа «вот, потанцуй со мной», у партнера такое часто бывает, потому что их меньше, и у них
них такой, с этой могу танцевать. Как раз очень важный на самом Да. деле момент, как девушка подошла, анонимная жалоба была. Не будем показывать пальцы. Да, не будем показывать. Есть у парней, особенно у начинающих, кизомби, когда положение корпуса, корпус уходит назад, соответственно, нижняя часть подается вперед. Да? Да. Я не рискну, да, но понимаете, да, о чем мы говорим? То есть здесь у нас не должно быть Запах контакта. дружбы, контакт новый, да? Нет контакта здесь нету, да, то есть чтобы этого избежать, мы просто подаем грудную клеточку чуть-чуть вперед, пятую точку чуть-чуть назад, коленки мягкие, все, в этой позиции у нас здесь пространство достаточное для того, чтобы было комфортно партнерше, чтобы здесь не соприкасаться. Окей. Понятно? То есть уважайте друг друга. Если вам хочется полапать, да, ну реально, вам если обоим хорошо, дуйте с танцпола, что хотите делайте. На танцполе не лапайте, там никаких поглаживаний вот в эту область. Здесь спокойно. Еще один момент такой вот очень серьезный. Если вы партнерши лучше сами инициативу не проявляете. Очень хреновый момент, когда партнер танцует, а партнерша начинает его гладить за шею. Если вы попадете в просак и партнеру это не понравится, он с вами вообще потом танцевать не будет. Он это Вообще, запоминает. девочки, руку, Да. вот это очень сильная эрогенная зона, да? Да. Это можно танцевать со своим мужчиной так. Вот я так не танцую. Но если он у вас там, а вы его, то все, идете с танцпола. Раньше, когда в принципе мы начинали танцевать кизом, мы учили именно так танцевать, да? Но позднее мы